Ну что ж, всем привет, дорогие друзья, с вами Санек. Сегодня буду делать такой обзор, как же сделать камин в Майнкрафте 1.5.2. Начнем. Вот так он делается. Сейчас заложу, у меня осталось огнево. Если помог, ставьте лайк. Так, это на всякий случай. Ну, делаем вот. Вот сюда ставим рычаг. Сюда. И вот. Он может потухнуть, но когда потухнет, вот. Я не понял. Вот выключаем. Опять. Ну просто он будет как бы, ну, долго, потому что огнево стоит. А вот эти я не буду ставить, ну, потому что он сразу вот эту всю полосу заставит. Вот сейчас я расскажу, как он делается. Делается он очень просто. Ну как просто. Ну нормально. Не очень затратно. Вот вы играете на сервере, да? Вот вы можете там, ну, дом построить, вот типа побалатовать, типа ну, крутые, да, всякие штучки, типа вот крутые, ну понимаете, да? Блин, никак не могу узнать, что брать. Ну так что, вот, еще напоминаю, если помогло, ставьте лайки. Вот смотрите, вот мы ставим, он не ставится. На это на всякий случай вот ставим блок, он не ставится. Просто нажимаем Shift и ставим блок. Все заработает. Не очень, говорю, что я вам не очень затратный. И очень. Берем, вот так проводим, вот так, к булыжнику, вот сюда, стекло. Ну и вот. Ой, извините, ну, короче, как бы сказать, ну, надо все за это заложить и все. Он будет гореть как это. Еще горит, видите? Он долговечно, как бы. А это я просто не продал. А, кстати. Кстати. Еще одну ловушечку вам проэкспериментирую. Вот ловушка, вот тут двери, да. Обычно некоторые же игроки делают прохождение карт, ну, всякие карты прохождения. Там, например, на выживание, ну, или дома. Загадочный дом, например, видит, вон там стена, а там выход. Ну, зачем он сюда вышел? Дом так большой, а ломать нечем. Ну, он думает, что же это за рычаг, может этот рычаг откроет те двери? Он ошибается. Ну, смотрите, вот, ну, короче, вот так вот все это. Ловушка. Вот так она вот таким принципом делается. Нарцион проводил я по крыше. Кстати, вот это надо сломать. Это сейчас, надеюсь, будет работать. Будет, все нормально. Вот. Это как-нибудь закройте там. Ну, вы знаете, я думаю, что вы не дураки же, да? А это будет обзор на очень красивый дом в Майнкрафте. Ну, я его еще не делал, но это крипер взорвался. Ну, я не буду показывать потом. Я буду снимать этот дом. Потом покажу. Ну, так что, ну, я хотел одно показать, но показал два. Кстати, еще сейчас покажу что-то. Да, блин. Как построить турель. Угу. Турель. Нет, вам нужно вверх. Так. Так. Ну, хорошая штучка тоже, ну, вы знаете. Если тоже поможет, ставьте лайк. Берете огневый стак, ставите сюда,
ставить эти, как вот факелы. Такая вот история получается. Обалдеть. Можно использовать каких-нибудь целях битвы, не знаю. Ну а сейчас мы просто так подурачимся. Сейчас слетаем к печке. Возьмем сжигалку. Так, микрофон в руку. Сюда. Сюда. И вот. Он будет кончаться постепенно. Ну, просто. Ну что ж, на этом все. Кто смотрел мое видео, подписывайтесь на мой канал. А жига где? Ладно, ну что ж. Посмотрите прикол. Жигалька, не умирай. Ну вы видели, я поставил стекло, а на самом деле камень. Ну ладно, ну все, мы подходим к концу. Ну кто смотрел мое видео, подписывайтесь на мой канал. Ну кто смотрел мое видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока.